с грязной мисочкой я ходила набирать салат, потому что за мисочку платить надо. Прикиньте. Некоторые пишут, думают, что ну, они умные, и, короче, самые культурные, и только они знают, что надо есть из чистой посуды. А я ж колхозница, привыкла есть из грязных мысок, чтобы не мыть, понимаете? И вот так я по привычке пришла с грязной мыской набирать третью миску салата. ты покупаешь пиццу, платишь за нее отдельно. Ну, смотря, что ты заказал, там, с курицей, бляха, с солями это. Ну, они же разные цены. И покупаешь мисочку. Мисочка большая, средняя, маленькая. У меня, по-моему, средняя была. Бо у мамы была маленькая мисочка. Вот. И все, и, в этой, с этой мыской и сыши один раз, и либо десять раз, либо три раза. А если хочешь чисто мыски, пиды еще раз купи. А мыска, по-моему, около 8, 8, или 10 долларов. Ну, то есть, мне надо было пиды купить чистую мыску, чтобы, ну, вы подумали, что я культурная. Я культурная, девки. Поняли? Курки. Ну, за 8 долларов, а за 10 я готова поесть и второй раз с той миски, из которой ела я. И третий раз. Там писали из этого, из -за отряда куриц. Из отряда жаба куриц. Каждый раз новое название. Из отряда жаба куриц. Это я им отвечала. Мы были тоже, когда в Калифорнии у батьков это город Окснард. Это не Лос-Анджелес. Рядышком возле Лошанджелеса. Там, короче, ну, у них поля. На этих полях работают мексиканцы. Что там на этих полях тика на растет, И при этих при полей, Бля, не знаю, как склонить. Ну, короче, вдоль полей стоят, ну, такие палатки. То мексиканцы торгуют то, что вырастили. И я там купила клубнику, но она уже уставшая, потому что это уже четвертый день, третий день, нет, третий. Ну, в машине, все такое. И что хочу сказать, она вкуснее, чем в Украине. Это не та, что в магазинах лежит белая внутри. Она красненькая внутри, сочная, ароматная. Сейчас. купила там у них а я там у меня и буду ролик я потом смонтирую вот такие сливы они красные внутри и вот так и слышу эту сливу я подошла в машине уже еду сливу им. кулечек потому что знаю так течет вот так прям течет бля по рукам по по всему так слива такая слива не персик слива такая она внутри красная блин надо было показать я грызанула она красная внутри Абрикоски купила, брукоски не дуже були, а брукоски не дуже. І мужик, цей мексиканець, же ж, уговорив мене на диню. Як почав її хвалити, як почав її хвалити. Ну давай. Стівен йому на іспанському сказав спасибо, а я кажу щиро дякую. Ну, короче, що я ж я теж тут виділилась. І білою черешню купила. Я хотела черешню, а видно в них был сегодня день клубники. Там багато это, у них выбора слив, помидоры. Ну куда я это бы жила рядышком купила, что я в машине буду выставить. Клубники купила багато, таких купила ящичек. Маме оставила. И тоже я так забрала. Хотела багато наязвить, наязвить, накалить. куркам что сказать и забула Я не выспалась сегодня не знаю киси що. шутаку спала ну ладно девки я потом вспомню расскажу голова не варит честно вчера приїхала. ну то что поздно пока денчика забрали він возбужденный пока я успокоила потом не могла уснуть потому что тоже ну, ну, сама такая вот возбужденная нервная система, вот аж скрипы чувствуется. И я не могла уснуть долго. И в том 4 часа проснулась, где-то в 12 уснула и в 4.20 проснулась. Все, я не выспалась, так плохо. На я кофе с ликерчиком, кровь погонялась, мне вроде получилось. Два талинола выпала кому это надо? А что такое? Это жизнь. Про життя. А то ты вот, с вами пиздю, я про думаю. Я еще раз, еще раз включу камеру, еще что расскажу. В другой раз. Трошки попозже.